Паника у Зетвоєнкоорів. На Покровському напрямку окупанти потрапили одночасно у три котли. Українські дрони нищать будь-які постачання загарбників. Тим часом аналітики повідомляють про просування ворога у кількох точках. Тільки за одну добу відбулося дві сотні боїв. Що відбувається на передовій, розкажемо вже за мить. Ви дивитеся фабрику новин Зет воєнкори у істериці. Вони скаржаться, що на покровському напрямку російські війська одночасно опинилися у трьох котлах. Заявляють, що українські сили перекрили шляхи відходу, а дрони відстежують конвої і підкріплення, ліквідовуючи ворожі постачання. Російський пропагандист Подоляка панічно написав, ситуація катастрофічна. Війська майже в оточенні, людей не вистачає, втрати величезні, а наслідки будуть відчуватися ще довго. Варто зазначити, що речник ОСУ в Дніпро Віктор Тригубов раніше зазначав, що українські воїни руйнують логістику окупантів поблизу Добропілля. Ворог був змушений поступово відступати та буквально застряг у вузькому проході, де його атакують з обох сторін. Тим часом військовий з позивним Алекс додає, що противник перекинув значні. Резерви не лише на Добропільський, але й на Покровський напрямок. Він підкреслює, що зокрема саме завдяки цьому, кілька днів тому ворог почав активні наступальні дії у бік Дніпропетровської області. Коментуючи цю інформацію, боєць Станіслав Бунятов пише: наразі, за співвідношенням успіхів та втрат, окупанти пасуть задніх. Будь-який масштабний наступ матиме якийсь результат. Головне мати перспективу на відновлення та повне знекровлення противника. Не без проблем, але тримаємося. Журналіст Андрій Цаплієнко звернув увагу, що противник розширює свій плацдарм на Дніпропетровщині та заявляє про, начебто, контроль над 14 населеними пунктами. Паралельно аналітичний проект Deep State повідомив, що росіяни, на жаль, мають просування біля нової Іванівки, Ольгівського у Березовому, що в Запорізькій області, та Шандриголовому на Донеччині. Водночас бійці 225-го окремого штурмового полку разом із іншими підрозділами сил оборони продовжують зачищати окупантів у районі села Маяк. Робота з ліквідації виступу на добропільському відтинку триває. Тим часом військовий із позивним мучною розповів, що наші підрозділи провели серію атак і відтиснули ворога з Никанорівки. Зараз ключове завдання не дозволити їм знову закріпитися у населеному пункті, тому козаки поступово прочісують балки та проводять зачистку, пише він. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що за минулу добу відбулося 200 бойових зіткнень. На Покровському напрямку захисники зупинили 67 штурмових дій агресора, а на Новопавлівському 42 атаки. Втрати ворога за цей. час склали 940 оккупантов, два танки и та 334 беспилотники. Загарбники продовжують тиснути на фронті. У цей час саме українські воїни стоять на захисті нашої країни. Один із таких героїв Олексій Скляров. Разом із бійцями бригади Азов. Він боронив місто Маріуполь. Військовий отримав дві травми голови. Олексій пройшов через російський полон. Після поранення він проходив реабілітацію. Майже два роки відновлював мовлення. Нещодавно захисник Маріуполя отримав власну квартиру від проєкту Серце Азовсталі. Скляров Олексій Олександрович. участник обороны, защиты города Мариуполя. Вместе с, с бойцами бригады АЗОВ уже непосредственно принимал участие в защите. Две травмы головы. Один раз меня привалило стеной, а второй раз э, просто очень сильно рядом со мной разорвался снаряд, прям максимально близко. И что-то тяжелое, как сказать, своими словами, у меня пошло отмирание, отмирание клеток головного мозга. Еще на позиции. Ну, оно, понимаете, когда я, я просто не понимал, что это какая-то травма, меня в чувство привели, ну, ну да, тошнит, да, болит голова, да, там кровь с ушей, с носа. Ну там дали отдохнуть, посидел, ну что, ну вроде нормально, готов, готов. И дальше ну, занимались да, работой своей да. Его обменяли с 31 на 1 декабря Это был самый замечательный подарок на Новый год Я очень долго восстанавливал речь Прям очень долго Я почти два года восстанавливал речь Я поначалу и заикался И и тянул сильно слова У меня неразборчивая речь была Очень долго реабилитация проходила и Мы сыграли свадьбу сразу же Детки Долго не получалось у нас деток завести, да, забеременеть. Ну, Бог дал. мы не сами а вот тоже ваша новая квартира проходит класс класс Ну, тогда всем семейством. Да. Класс. Вау. Класс. Мы пришли на УЗИ и начали делать УЗИ. И доктор говорит, вот один эмбриончик, говорит, видите, он, а папа, Леша, Говорит, да, да, вижу. Он раз так, ушел. А доктор Куди ти пішов? Я руку ну, щось не досмотрев. Може, ще щось сказати хочеш. Ти увидев ребеночка? Я говорю, да. говорит, Смотри, а вот второй ребеночек. Я вам передаю сертифікат від вашої квартири від Ахметова. Я вам дуже дякую за все і передаю його вдячність. Ми правда, правда, правда. Дуже сподіваємося, що вас буде все дуже добре. Я не знаю, як ви її рукою візьмете, але я, якось отак. обережно тільки. Дякую, велике Ренату Леонідовичу за цю підтримку, за цей подарунок, за цей новий квиток в життя з нашими дітками. Дякую вам велике. планует работать? Ну сейчас еще пока лечение, еще пока реабилитация. Вообще в мечтах у меня открыть кондитерский магазин, либо кондитерский цех. Людям немножко сладости в эту жизнь принести. Мне подсказали, что у все проекты сердца завстали. Будет в скором времени тренинг, учеба, и кондитерское направление там тоже будет. І поэтому будемо держати связь серцем засталі. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Тобто головна мета власне зараз тих рухів ворога, те, про що ми постійно говоримо, це якраз Донецький напрямок. Однозначно, Славянськ. У росіян на Донбасі велика проблема. Вони туди не змогли поставити воду. С до на две трубы бросили, 5-6% потребності Донбасу покривають в воді, а водна артерія була Северський Донець-Донбас канал, который начинается в Славянське. Славянск, Часовьяр, Торецк, Горловка, Верхнекальнинское водохранилище Донецка. То есть вот такая, вот такая линия этого, этих четырех станций водоподъема на 200 метров вода поднималась. Начинается в Славянске. Вот со стороны Ямполя, со стороны Лим, Лимана, это с, если с левого берега, справа, в районе Славянска, там как раз начало этого водовода. Потому стратегическая задача по этому направлению, это у них Захват uh, іменно самого водовода з контролю місті на Краматорської агломерації. Так, але ж знову ж таки, от якщо ми говоримо про проблеми з водопостачанням, то там окупаційна влада окупованих територій Запорізької області вже починає Путіну скаржитися про те, що у них так само проблеми з водою. Тож, власне, ось цей наступ, який ворог веде на запорізькому напрямку, головна його мета зараз. Ну, не совсем подача воды именно на Запорожском. Дело в том, что даже если не полностью захватят левый берег Запорожской области воду они не подадут для того, чтобы водоподачу осуществить на южные южные области Запорожья и в Крым в том числе. Для этого надо отстроить заново плотину Каховской гидроэлектростанции, саму гидроэлектростанцию или просто плотину, просто насыпать имеется в виду. Вот там надо и бетоном укреплять, то есть там на несколько лет строительства. Поднять зеркало воды Каховского водохранилища обратно для того, чтобы самоток, она в основном же самотеком, для того, чтобы поднятая на несколько там, метров Зеркало воды уже дальше самотеком шло на Крым и на, на южные части Запорожской области. Только так, по-другому туда воду не подадите. Потому россияне, когда подорвали Каховскую гидроэлектростанцию, сбросив воду Каховского водохранилища, они пытались отрезать нас тогда от возможности наступления. Это 2023 год, у нас было развернуто достаточно немаленькое количество в Херсона войск. И в принципе, если бы россияне не подорвали... Каховскую гидроэлектростанцию, то началось бы форсирование Днепра. А россияне, у них деваться было некуда, они ее подорвали, сбросили в воду и на данный момент оставили это сами себе, отрезали продукты по 17 гривен. Понятно, больно, но на данный момент вот у них такая проблема. То есть воды, они сами себя лишили воды, получается. Те оккупационные власти и Запорожской области, и Крымской области наши наши, они лишили воды, и пока мы не освободим эти области, Запорожскую и Крымскую, там воды не будет, ничего они там не сделают, да и на Донбассе та же картина, одну трубу, две трубы бросили с Дона, для того, чтобы полностью, допустим, закрыть потребности Донбасса с Дона, там 20 труб надо, это нереально просто-напросто, для россиян они несколько, только две трубы перебрасывали, потому Потому проблема у россиян есть. Все захваченные области, которые россияне захватили, они почему и украинские это были всегда? Потому что они завязаны на украинскую энергосистему, водную систему, то есть на газовые определенные поставки. Допустим, да, россияне сейчас там на Донбасс свой, ну, там были прямые поставки газа на Донбассе, но воду и, допустим, энергию в достаточном количестве они там организовать просто не могут. А тем более на Крым. Все эти энергомосты или там водные какие-то переброски, они не решают основной глобальной проблемы, допустим, того же Донбасса и Крыма. Полного обезвоживания. То есть полного имеется в виду и для сельского хозяйства воды же нет. Северный, северный Крым, он сейчас вообще засоленный весь. Для того, чтобы, допустим, опять вернуть то сельское хозяйство, которое было до вторжения российского, несколько лет надо будет заливать воду до из Днепра, то есть восстановив каховское водохранилище, восстановив этот ток воды из каховки в Крым, несколько лет заливать для того, чтобы понизить уровень этих соленых вод. Там это целый, целую проблему. Но что они, они же ее создали конкретно. Они для Украины ее создали, но сами сейчас отгребают эту проблему, они ее не решат. То есть, то той конфигурации, которая сейчас есть в российской армии, они ее не решат. Роман Григорович, інформаційна агенція Reuters написала матеріал, де мова йде про те, про що ви вже ну, півроку так точно розповідаєте нашим глядачам про якраз китайський вплив на виробництво безпілотників зараз у Росії. Китайські інженери пише Reuters, брали участь у випробуваннях дронів на військових. Полігонах Росії експерти китайські як свідчать документи і свідчення, чому дають два європейські джерела у сфері безпеки, які цитує Reuters, китайські експерти неодноразово відвідували російський оборонний завод Купол для технічної роботи над військовими безпілотниками. З минулого року представники Китаю приїжджали на підприємство понад півдюжини разів. У цей період завод отримував партії. Китайських ударних і розвідувальних дронів через російського посередника Китай це зараз робить і для власної армії, правильно я розумію ось всі ці випробування. Ну, в першу чергу для своєї армії, звісно, в першу чергу для своєї армії, почому такого роду розробки, яка можливість, яку отримали китайські інженери, непосредственно на полі бою. Естественно, поднимает боеготовность китайской армии в первую очередь, но ну, и они свою бешеную собаку Россию пытаются как-то удержать на плаву, то есть делясь, естественно, с теми разработками, которые китайцы -то и производят. Правильно вы заметили, полгода мы интенсивно говорим, а реально год как минимум уже рассказываем о том, что не шахеды к нам летят, к нам летят российско-китайские герберы потому что там больше половины китайских деталей, это основные узлы и агрегаты именно китайские. Это было понятно сразу после того, как закончился иранский контракт, там на 1800 там, до 2000 шахедов, а после этого китайцы полностью взяли под контроль производства, причем со своих узлов и агрегатов. А это значит умножайте на 10 по производству. Когда летели там десятки, десятки, шахедов иранских, так мы их сбивали практически все. А когда полетели сотни российско-китайских, вот эта проблема. Почему они и говорили, к ней надо было готовиться. Мы же не просто говорили, что это китайские. Мы говорили о том, что надо как минимум ставить на крыло легкомоторную авиацию, для того, чтобы быть готовым к большому количеству российско-китайских дронов. Вот оно, большое количество есть легкомоторная авиация в зачаточном состоянии. Хорошо, что сейчас есть некоторые подвижки по поводу производства дронов-перехватчиков, но уже следующие проблемы. Сейчас мы через полгода, вы будете говорить, вот Роман Григорьевич уже полгода говорит о том, что еще одна проблема. Герберы и герберы и герани, в том числе, на реактивных китайских двигателях. Скорости больше. То есть то количество средств поражения, которые у нас есть и противодействие российским Геранием с ДВС, двигателем внутреннего сгорания, шахедом будем так говорить, тем, тем еще аналогом иранским. Сейчас китайские двигатели уже реактивные вешаются на Герании, естественно, это скорость выше, высота больше. А это, это уже перехватчик дрон не, не, не догонит и легкомоторный самолет не догонит. Это могут перехватывать только истребители, которых у нас не так много, как бы хотелось. Но, естественно, зенитно-ракетные комплексы, хотя бы ЗРК малой дальности, для этого просто нужны дешевые ракеты. То есть сейчас следующий этап уже надо на данный момент прорабатывать, что мы через полгода, когда этих гераний с реактивными двигателями, гераний-3, будет сотни, а не десятки, как сейчас. Сейчас несколько штук их летит, мы их перехватываем. из ЗРК, и истребители. А когда будут сотни, да их надо перехватывать только ракетами. Ну, истребители будут как-то добивать их. Но реально оптимальный вариант дешевыми ракетами. Их сейчас уже надо начинать ставить тех заданий, производить, потому что китайцы по-любому вместе с россиянами придут к массовому выпуску гераний третьих на реактивных двигателях.